Так, Оба, вы, наверное, да. есть, значит, ну, здорово, здорово, а коль ты... не шутите. Здорово. Отопление когда дадут? У нас есть. А что мне не дали? Отсижу. А вы откуда? С Астрахани. У Астрахани нет тепла? У меня лично не тепло. В Белгороде а есть. Я все, в Белгород переезжаю. Да переезжать, наверное, не стоит спешить. У нас просто... Нефтеперерабатывающие заводы горят, и вообще тепло в городе от этого. А... У нас а отопление уличное, <свеч> э, массовое, так сказать. В батареях холодно. А вы где работаете? А а в, в, и, ну, быть, в военкомате? Но я это уже прошел, а ну где не светит. А Почему да, не светят? О, Газманов, ёпта, смотри. Я не ёпта, я Олег. Газманов, серьезно? Олег. Газманов. Олег. Здорово. Моя мастер, я маэс, как он на матя. Матя, как... Ни хрена. А где твой конь? Мой сынок, в мыслях. Железного коня. А ты, ты домой не пошел? Концерт закончился, я в гримерке остался со своими вот этими эмпресарио. И... Зам... Немножко <laughs> давай да. <laughs> А вы откуда? Россия. Да это я понимаю. А откуда? Сочи. В смысле, самовольное оставление части? Да. Мне <laughs> не нравится. Коня твоего сказали искать. Пошли самовольно. Не любите, значит, родину, да? А, -а, -а <сос> вот. Он похож на ФСБшника. Вот сидит в кабинете, вылавливает <сос> таких дезертиров, как мы. А давно пошли в самоволку? Давно? Ну как, вот 37 километров от Мариуполя. Луна бы я сюда, через Азовское море. Вот тут гулять. да, смотрю, контузия, ручки дрожат. Была контузия, да? Это не важно. А чего ж так? Что с Родиной это не так? Почему не хотите защищать родину? А кто не хочет защищать родину? Ну ты же сам сказал самовольное оставление части. Я предположил, ты согласился. И, это, это это ты сказал. Ну а вы же сказали сказано, в что? Сочи, я и спрашиваю, самовольное оставление города, части. Города, вы говорите города. да. Да ладно, пацаны, да. уже признались, уже признались, давайте уже на чистоту выкладывайте все. Какую часть оставили, по какой причине, кто командир? Все равно же зафиксируем, все идентифицируем, как, как требуется. Давай. Ну, говорите. Давайте на чистоту выкладывайте, на чистоту уже. Так сказать, будем писать чисто сердечное признание. Когда, при каких обстоятельствах продались врагу? Каким образом связываетесь? Каким образом деньги получаете? В каком количестве? Какие сведения уже передали? Давайте, ребятки, давайте. Давайте, 37 тысяч рублей. Ежемесячный оклад э, за работу на российском предприятии. Не Получаем. ценит тебя, не ценит тебя. Враг не ценит. А что ж так недооценивает Вам, твои труды? Я жду. Что, ж, не, что, что врагов, ж так недооценивает враг твои. твои труды? А что ж ты так дешево продался-то? Я... Настолько родину не любишь? кто не любит Родину Ну не я же ты же не любишь Родину ты же за 37 тысяч рублей в месяц Родину продал нет я работаю в месяц за 38 тысяч правильно И Родину я продал. правильно ты же спросил, ты сколько враг платит ты сказал 38 тысяч в месяц ты сказал ты? ты сказал ты обманов. я тебя обманул я же ФСБшник я должен обманывать врагов Война это путь обмана, как ну, говорит Суньзы. Ну, Ведь война это ебать, же правда? война это путь обмана, как говорит великий деятель китайской э, войны Суньзы. Так ты подожди, ты Фсбшник или китайский. Лазучик. Нет, я просто изучал китайские книги. Я просто изучал китайскую литературу. Это величайший труд по стратегии. Его в наших военных училищах изучают. Какой же я ФСБшник? Зачем ты меня? Зачем ты меня обманешь? Оскорбляешь, какой ФСБшник? Нет. Нет. Похоже на патолога. Патологоанатом. Mm. Нет экспорт, хороший студент. Да, молодец, совершенно верно. Клиентов здесь ищу. Ищу здесь клиентов. Хотите, там, хотите ко мне в клиенты записаться? Нет, конечно. А что платят? Опять вы за деньги. А родственникам выплатят, парту в вашу честь назовут. Жигули, может, дадут. Не, нужен памятник какой-нибудь. А Без памятник зома, себе памятник. воздвиг нерукотворный сам, это сам, так и говорится в стихах. Значит, не я памятник, не памятник мол, памятник. себе воздвиг нерукотворный, да. к нему, значит, сам не зарастет народная тропа, понимаешь. Воздвигся выше он главою непокорной Александрийского столпа. А ну-ка скажи мне, братец, а ну-ка скажи мне, братец, а вот Петропавловская крепость, она в честь кого названа? Числа апостолов, Петра и Павла. А что ж в честь двоих? <связывая> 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 ну, видать, город небольшой был, поэтому двоих туда поместили. Петропавловская крепость, <связывая> обалдеть. Город небольшой, это какой город небольшой? Ну, когда его только основали, он-то был небольшой. Ну, да, Там, там, был там малень... где большой город, там по одному, <связывая> да? А тут сразу двоих, раз город небольшой. Ну, логично, логично, тут ничего не скажешь. Я думал, это какой-то Петро-Павел один. Оказывается, двое. Оказалось, двое. Петр и Павел, да. А, а Санкт-Петербург, в честь кого назван? Ну, наверное, дядю Петю. А почему Санкт? Ну, потому что святом. святым его сделали. Кого? Петю. Какого Петю. Петю сделали святым? Ну, Петушка. Петю Петушка. Это Петрова. кого? Это того, который, которого наш президент больше всех любит, ты петушком называешь. Который форточку открыл в Европу. Чак, но там. А, Петр Алексеевич. Он самый. Порошенко. Великий. Он поймал на словах. Он точно ФСБ работает. Работаете на врага, явно, мальчики, да? Думаете, значит, в честь украинского президента город назвали, да? Санкт-Петербург? Ну, сами же сказали, Петра Алексеевича. Не, вообще-то он там Петр Александрович, по-моему. Кто? Петр Первый. Александрович? То есть, как президента Украины отчество вы знаете, а как царя России, матушки, отчество не знаете, значит. Ну, а точно, он? пацаны, колемся, точно прокол на проколе. Да, как папу звали Петра Первого? Нет. Как звали папу Петра Первого? Рюрикович. его звали, да. Понял. Алексей Михайлович <рес> его звали. Алексей <рес> Михайлович. <рес> Алексей Михайлович <рес> его звали. Соответственно, Петра Первого как звали? А, Петр Алексеевич, Алексей. да, Петр Алексеевич, да как Порошенко блин, да, я его все ебал. Значит, император России Петр Алексеевич Порошенко, по-вашему, да? Поговорим. Угу, угу. Понимаю, понимаем понимаю. А кто такой Пушкин? Какой? Ну вот э, помнишь стихотворение э, лукоморья дуб зеленый. Золотая цепь на дубе том, да. там, и днем, и ночью. Маечку отодвиньте, есть цепь золотая. Маечку отодвиньте. Кот ученые, маечку. кот ученые, все ходят по цепи кругом. Дальше давай. Пойдет направо, заводит, на правопизнь, заводят, на левосказку говорит. Там чудеса, там леший бродит а дальше русалка. русалка. На ветвях висит. Висит, висит, садисты. Вот садисты, а? То значит, по-вашему, когда, значит, вот эти вот заграничные украбандеровцы кричат «Москаляку на геляку», так это преступление. А как Пушкин русалку повесил на ту же самую геляку, так это нормально, это значит классика. Петр Алексеевич у них, значит, президент России, император. Русалку на геляку, значит, да? Дожились, Нет, дожились, вы... мальчики, дожились дожились. Да, парни, да, вот так вот и продаем, значит, Россиюшку. По частям, значит, а? Русалок, значит, по ветвям, по хлякам, да. Взял кредит в Сбербанке. Оказывается, Сбербанк-то не российский. И я поэтому вообще кредит перестал платить. А чей? Бельгийский, оказывается. Вон а как. Вон оно как. А зачем мне Бельгий там платить проценты? А Лермонтов араб, о, Лермонтов э шотландец, а Пушкин араб Петра Великого. Араб Петра Великого. А, а Сталин нет. вообще грузинский. Ну да, да, да. Продали матушку Россию, продали. А не зря же Лермонтов писал, помнишь? Бородино, помнишь? Я... Да я. сегодня только жгли. Значит, это а вы. Вместе с Кутузов. Значит, это вы, пацаны, да? А не зря Шлерматов сказал: скажи-ка, дядя говорит, ведь недаром Москва спаленная пожаром. Сколько денег взяли? Вот это вот недаром. Французу все отдали мы. Да понятно, понятно. сначала деньги взяли с французов. Он же так и говорит, скажи, ка дядя, ведь не даром Москва, спаленная пожаром, французу отдана. Зачем французу отдали Москву еще и за бабки? Предатели, а? Ну реально же предатели. Мне просто злости не хватает, понимаешь? Короче, предатели кругом и рядом, везде. Да, мальчики. Как же с вами не сваришь как же с вами не сваришь императором назначили украинского президента москву продали да ну что прощайте до встречи в суде в самом так сказать гуманном суде в мире да здравствует сочинский суд самый гуманный суд в мире до встречи